Анатолий Анатольевич, скажите, пожалуйста, какие основные вопросы сегодня поступили к вам во время прямой линии в редакции газеты? Ну, во время прямой линии поступило ряд вопросов. В основном, много вопросов было связано с реформированием э, нашей медицины, созданием единого медицинского пространства. Так, больно, э, так жительница Долгенького, Славунова. Э, Хочет, чтобы у них нет есть фельдшер, есть фельдшер сейчас часть семейная медсестра, нет врача уже. Долгое время врач их перешел работать в Каменку. Хочет, чтобы хотя бы раз или два раза в неделю принимал там э, врач семейный. Я думаю, этот вопрос будет решен. Также хочет, чтобы мы своим приказом разрешили выписывать э, средним медработникам больничные листы, которые будут потом заверяться, потому что тоже далеко ездить э, э, в изюм. По поводу Брашковки, часть вопросов по поводу неудовлетворительного состояния медицинского пункта Брашковского, так называемого фельдшерского, пушевского пункта, неудовлетворительной работы медицинского персонала. Значит, ну, эти вопросы будут также проверяться, выйдет наш представитель, то есть заступник мой, один из заступников по селу, заступник по АХЧ, и мы посмотрим состояние Брашковского медпункта и проверим его работу. Значит, были жители ЖД вокзала Криворучка, начальник Николай Егорович, представитель Совета ветеранов 6-го квартала. Случаи отказа приема там врачами медсочасти и ТРЗ бывшей и направляли в поликлинику центральную. Ну, этот случай мы, мы разберем, если там те специалисты есть, почему не приняли, то есть то, такого быть не должно. Плюс, -э хочет, чтобы дальше туда, все аптеки в районе сосредоточены только в районе ЖД рынка, дальше нет аптек. Ну, к сожалению, это не зависит от нас, аптечная сеть, это уже, будем говорить, не, на, не наша проблема. Значит, Вера Семеновича Вернец обращалась по поводу слуховых аппаратов. Да, на сегодняшний день составлен новый реестр слуховых аппаратов. Это будет областная программа, которая будет финансироваться с областного бюджета. Мы этот реестр подали на Харьков, теперь ждем поступления оттуда слуховых аппаратов.